людям близким родным, за отсутствие понимания другого человека, за грех гордыны эгоизма, что мы лучше знаем, лучше разбираемся во всем. Не любим, когда нам тут замечание, даже маленькие делаем, за неадекватную реакцию на замечание, что не

thank Когда Иуда вышел из горницы, Иисус сказал, ⁇ Ныне прославился Сын человеческий, и Бог прославился в нем. Если Бог прославился в нем, то и Бог прославит его в себе, и вскоре прославит его. Дети, недолго уже быть мне с вами. Будете искать меня. И как сказал я иудеям, что куда я веду, вы не можете прийти, так и вам говорю теперь. Заповедь новую даю вам, да любите друг друга. Как я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Cień konkretnie wieści słyszyśmy dzisiaj od Boga w jego słowie, ponieważ. компания обеспечить полное спокойствие и полную удачу для меня. Мы подсознательно, подсознательно этого ожидаем. Те, которые пришли в храм и исчезли, именно не выдержали вот этого момента. Но сначала Господь дает нам легкую пищу, радостную первое время восхищения Богом, а потом мне состяковка, как это получается, что я уповаю на Господа, а Он не заботится обо мне. Вот я пришел, я молюсь, ну а, так, на работе проблемы, дома проблемы, там браковый, там браковый. Да, а где Бог? Я молюсь, я пришел к Нему. Знаю те, которые не молятся, и бизнес у них хорошо идет, и, и все нормально царь Давид в Псалме говорит, что бывает, что мы завидуем людям богатым, которые которых здоровье, а которые не почитают Бога. И вот это не со многих пугает Может быть, и в твоем сердце есть искушение оставить, то Господь не может гарантировать мне всего, я тогда его оставляю. Я рассчитывал, что Он обеспечит меня во всем. А тут вместо обеспечения и такой, скажем, небесной страховки одни проблемы. Поэтому очень важно слово апостол Павла и Варнава сегодня говорят, ко мне они надлежит нам войти в Царствие Божие. Многими скорбями надлежит нам войти в Царствие Божие. Не говорит апостол, что многими радостными событиями они будут тоже, потому что от них скорбей мы не выдержали. Господь дает нам цветочки, утешения, должны быть скорби, потому что у Кавы есть двери, и он противится нашему пути вверх. Он ненавидит верующих, и он нападает и искушает особенно тех, кто уверенно хочет дойти к воротам Царства Небесного, это все мы. Поэтому он очень сильно действует. Проблем. И можно сказать, вся его молитва, его команда будут ограничены для получения насущного хлеба. Хлеб наш насущный обозначает, Боже, дай мне то, что нужно для хорошей жизни на этой земле. Господь не знает, эту жизнь переживает, но главное, чтобы мы обрели жизнь вечную. И если мы об этом забудем, Тогда мы теряем абсолютно смысл жизни христианства. Потому что христиане, первые христиане, они улыбались в Нерон. Император женский не мог понять, как это от них привели к крестам, подожгли огнем и кресты горят, они живем сгорают и еще улыбаются и поют псалмы и гимны прославления Бога. Это для вечного не Бога. Он говорит, ну как это может быть? Нормальный человек убегает, кричит, проклинает, злословит, а они улыбаются, потому что они знают, что будет после этого. И Иисус нам это открыл, что после этой жизни нас ждет награда вечная. Мы это что знаем, а все равно в жизни как бы то имя не знали, не знали, как бы то первый раз слышали. Ведем себя абсолютно противоположным способом. Как бы то нет жизни вечной. И так зацеплены когтями в эту жизнь, что малейший испуг, здоровье, неудача, потеря работы у нас все валится, слезы. Не плачем за греховности наши, плачем за того, что теряем это временное, но все равно будет от нас поднят. Поэтому апостолы сегодня Павла и Варнава так красиво и конкретно нам говорит, говорят, и нам нужно эту фразу запомнить, что она нам звучала постоянно в ушах, многими скорбями надлежит нам войти в Царствие Божие. Значит, путь не нелегкий, но возможен, потому что множество Люди уже прошли этот путь успешный. и мы тоже знаем, как его нужно пройти. Второе, второе, что Господь сердцу моему, я думаю, что сердцем наше, это Господь Иисус говорит: как я возлюбил вас, так и вы долюбите да друг друга. Следующее воскресенье Пасха по Ильяйскому календарю. Будут отмечать еще некоторые православные. Основная масса православных отметка Пасху уже в марте вместе с нами. Еще некоторые патриархаты остались. И мы будем праздновать вместе с ними во имя любви. Нужно все делать во имя любви, чтобы показать действительно же мы любим и уважаем людей, которые находятся вокруг нас. Это очень важно. Потому что все, что сделано без любви, оно абсолютно никакой силы не имеет. Оно временно так заслепится, как вспышка в фотоаппарате. Блин, и подумал. Это свет временный, то, что без любви. Это чтобы показать себя. Когда я показываю не себя, а того, кто меня сотворил, в делах любви, о а которой знает Отец Небесный, вот это есть то, чего никто у тебя уже не отнимет. Это свет, который мы называем свет вечный. Есть вспышка, вот этот свет во флешах фотоаппаратов этого мира, а есть свет вечный. Я должен увидеть себя, что я человек грешный, слабый, немощный, неверный, непостоянный, который подвел и маму, и папу, и друзей, и знакомых и во многих вещах, прежде всего я подвел Бога, который меня возлюбил всем сердцем, а я бываю гневу, совершенно за ценностями, которые завтра. Я не хочу, не захочу даже на них обращать внимание. Я должен через смирение и гротость позволить действовать Богу. Ибо когда я действую, когда я говорю, я прав, вот, моя идея правильная, И когда начинаю смотреть на, на людей, окружающих меня с подозрением, с недоверием даже, не дай Бог, с ненавистью, тогда Бог ждет. И может быть такой парадокс. Я молюсь Богу, к Богу прося о помощи, но делаю все, чтобы Он мне не помог. Я хочу решать. Все равно я стою так, как я считаю нужным. Я опытный, я знаю. И тогда Господь ждет. Бог из Богом очень сильным, но деликатным. Культуру. Это сатана и слаба, но он прет постоянно. Надо, не надо, он лезет. Бог имеет стиль совершенно другой. Все может. Все может. Он это одним движением мысли своей уничтожит мир. Все может, но он культурно и деликатно ждет, потому что вот так и есть любовь. Любовь не пьет, да? она, не, не топчет ничем. Господь ждет, когда мы вентриемся, вот, какие мы умники. А когда Господь начает, начинает действовать? Когда я говорю, Господи, я слабый, немощный, неверный, грешный. Мое я оставил раны на сердце многих людей. Я не умею действовать. Я прошу тебя, дай мне только любовь. Я буду молчать. Даже если меня опустят ниже плинтуса, я буду молчать, смиренно. Хотя хотелось бы мне возбудиться и показать, какой я герой. Нет, я буду молчать и молиться с любовью. И тогда действует Бог. Только тогда действует Бог, когда я Ему уступаю место. Он, Ты, Господи, говорит, а я покорно постою. И тогда Он начинает брать мою жизнь, в руки я, на самом деле я позволяю ему взять мою жизнь в руки, его отцовские. И тогда начинаются чудеса. А до тех пор, пока я считаю себя самым умным и тем, кто может решить проблемы, Господь, как сильный с его гущи, молчали братья и сестры, поэтому Иисус нас любить друг друга именно в, в таком стиле. так других людей, которые ты по сегодняшний день считал, что а они в чем-то ненормальны. Ты не имеешь уважения за них. Со сегодняшнего дня ты должен увидеть в них таких самых важных перед Богом, как ты. А может и Даже люди, которые построили себе иерархию так, в голове, вот люди важны для меня, вот те, которых я очень ценю, а это вообще люди, которые я так сильно ценю, это вот глаз, да? и, и, тебе надо среди этих маленьких, что ты построил себе там, гораздо ниже себя, поднять в голове свои на, на вот эту первую ступень. Потому что, вероятно, в, в очах Божьих они и так так мы больше ничего не знаем, так о судьбе, как и о других. Поэтому наше смирение и хродность и признание греховности нашей позволяет Богу действовать, а нам открывает дорогу к истинной любви, которую мы называем любовь ближнего или любовь друг друга, о которой сегодня нас так сильно просили просит сам Господь Иисус. Господь Слава вами.